Пытался я поймать момент, когда начнут скрипеть колодки, но, в принципе, они не скрипят, когда они холодные, они скрипят, начинают, когда они нагреваются, то есть, когда поездишь по городу какой-то продолжительный отрезок времени, тогда начинают бешено скрипеть передние колодки. Но так вроде как будто бы ты едешь на, ну, скажем, окей, не новый, да, но машине премиум класса, но есть такой на пафосе, типа, но ты когда решаешь на светофоре остановиться, то этот скрип просто... Колготки трещат при тормозе. Мне муж сказал колготки поменять. Я вот правда не понимаю, как они связаны. Он так режет уши, ты просто весь твой пафос, но улетает просто вообще в секунду. Ну, поэтому на многих форумах читал о том, что есть такое чудо-средство, но которым смазываешь колодки с обратной стороны, не с той стороны, которая прилегает к диску, а с обратной стороны, потому что если смазать там, то тормоза жми, не жми, проедешь дальше. Грейси Вячеслава не Повем. Когда-то давно на какой-то машине на своей я это чудо-средство пробовал, но это действительно помогало. Да, но не знаю, с чем это было связано, но может быть просто я достал колодки, там, вытряхнул их там, от какой-то пылюки, которая в них накопилась, почистил их, но может быть это от этого и никак не связано с этим средством, мега-средством, но как бы все в принципе говорят, что это как бы это вот оно, и от чего в принципе вообще как бы скрипят колодки, да, то есть, ну, для меня это тоже как бы звучит немножечко как-то, ну, с какой-то мере, наверное, непонятно. Колодки начинают скрипеть тогда, когда нажимаешь на тормоза, и сама колодка, она от трения как бы с тормозным диском, она начинает вибрировать. И тогда, то есть, получается, скрип идет не от трения колодки об тормозной диск, а идет от трения колодки об металл, ну, поршня, грубо говоря, да? То есть, и для меня как бы кажется, что, ну, как бы это маловероятно, но не знаю, как бы, но посмотрим, попробуем, сделаем и посмотрим, будет результат, как бы об этом расскажем потом вам дальше в видео. То есть я проверю, грубо говоря, это супер-мега средство, но вот на своей машине потом расскажу, есть ли действительно от него какой-то толк. Так что ждите продолжения. Сегодня мы приехали к Славе. Мы собирались ехать на его семерке в гараже поменять колодки ручника, поскольку у него вроде бы там оборвалась пружинка или что-то такое. Вот, но утром Слава прислала смс-ку, что у него в колесо болт попал, спустило колесо. Сейчас будем выручать. When you dream, do you see beautiful rays of light shimmering, guiding you through the night? Шестое. И мопед. Это не мопед, это детали пока. Это детали. Да. Это полумопед. А мопед стоит там спереди. Этот мопед, у этого мопеда, наверное, 1,5 лошадиные силы, потому что он сработал лучше, чем я. Рост прицеплен, но он был там прицеплен. Вот, видишь, даже он немножко оплавился на трубе. Ого. А ты ее типа заталкивал сюда? Заезжал Я затаскивал. на мопеде? На мопеде. Нихера себе. И получилось? Ну да, ну как бы там было еще была одна лошадиная сила, по крайней мере на зимней резине, но, ну как на зимней резине, в зимних ботинках, но по снегу он ее, да, как бы он ее толкал сзади, а я ее тянул на мопеде. Мы вдвоем толкали ее сзади, но то у нас как бы ни хрена не получилось. Когда в этой связке появился мопед, то все получилось.
Только какое-то крысиное говно не снимай. Крысиное говно не снимай. Да, я тебе говорю, блядь, крыса похуела, блядь. Насрала мне, блядь, машина. Она еще жопу в ковер вытирала. Здрасте. Здравствуйте. От чего это? Да, очень похоже, как будто от защиты. От твоей же? Бля, это будет крайне обидно. Да, ну пиздец криво стоит. Да, она очень криво как-то. Мне так не хочется ее сейчас опускать, выгонять, подтягивать ремень, потом опять загонять. Опять Ну а ничего, что она так стоит? Ну, да нет, она же не высоко. Будем играть еще на монтажку? Да, чуть сыграем. У меня длинные болты. Да потому что флянь. А у тебя передние стоят, типа проставки? Да. Ничего себе. Ага. Да. Бля, зря я шуруп вытащил, теперь дырки надо. Да, кстати. Ну, это, конечно, эти пыли колодочные, просто я ебаю. Вот это тоже может издавать сильно неприятный звук, Ну тоже, да. когда ты едешь по ямам. Знаете, по ямам на какой-нибудь ямке. Ну да. Хорошо так постукивает. Сильно как бы неприятно. Короче, я говорю, меня тут, блин, эта крыса падла, блядь, терроризировала столько, что просто даже здесь были вот такие вот конструкции смастерены. Да. Можно туда снять. Мышеловка была модифицирована. Ага. Изверги, да? Я тебе бы сказать. Хера, ну, она в какую-то одну попалась, у нее 3 волосины выщипала. И на этом все. Зато она умудрилась попасть в обшивки. Она там чисто наслаждалась вообще, просто такой уголочек. Она умудрилась насрать в машине, блин. Ну, как бы пришла поспать на спину, нахера так гать? Да. Ну просто она не в машину насрала, она в душу насрала. Мы пытались, поняли, что мышеловками ее поймать не получится. Поэтому мы взяли воздушку и хотели ее мочкануть с воздушки. Видишь, мы даже тут наклеили для пристрела. Но воздушка бьет огонь. Это мы ее пристреливали. О, да, бедная крыса. Да, Туда блин, попала. но только вот когда надо, чтобы она вышла, она, блин, где-то шухерилась. В итоге, короче, я так понимаю, что стало холодно, ей тут стало неинтересно, но... Она ушла наверх в Как туалет, бы, да, наверное.
Расскажу, все, что она могла сделать, она сделала. Насрать насрала. Ну, и в машину, и в душу. Ну и как бы все, что еще это делать? Вот. Я по-добренькому куда-то свинтила. Как-то так ее ломануло, интересно. Ну, алюминий же он тоже окисливается. Что тут ничего с этим не поделаешь? БМВ, возьмите на заметку. Пизда, сломался шуруп. Ну ёпта. Ну ладно. Это, кстати, не так уж тут и грязно. Выглядит это все так матово, красиво, знаешь. Где? Ну вот под крылок сам. А, да? Да, Я всё думал, так. что в гараже, я думаю, блядь, нихуя себе. Не, в гараже. Немножко. Не жалей меня. Не скажи всю правду. Там просто будет Ну, что. у тебя тут так грязно, как бы, ну, да, блядь, говнище, ёпта. Видишь, у тебя много места, можно раскидать. Вот у меня столько всего не покидаешь уже. Хотя у меня тоже хрен пройдешь теперь. Каждое начало гаражного сезона начинается с уборки. С уборки, да? А конец в конце сезона такой пиздец, да, остается? Да, потому что, ну, как бы, Ну да, вот в этом плане, конечно, отопление это все-таки офигенный плюс. отопление это сила. Ну вот, то есть это аномалия, это в принципе это все плоскости, которые соприкасаются с суппортом. То есть они по сути не должны скрипеть больше. А тормозить они будут? Да. Тормозить они, по идее, хуже не должны. Ну и в принципе скрипеть. А покажи, чем ты мазал. Очень, ну, по крайней мере, на каких-то других машинах, но вот она мне помогала. Это очень дорогая вещь. Она стоит целый 1 евро. Опа, опа, опа. А, нет, вру, евро 10. О, все. Откуда у тебя такие деньги, вопрос? Не задавай вопросы, на которые ты не хочешь слушать ответ. Так, нам надо этот не вставлять, это иначе эти налоговые увидят, знаешь. А, блядь! И говна налипло всякого, знаешь. Не-не-не, все в порядке. Бутерброд маслом вниз не упал? Тебе надо взять еще протереть на всякий пожарный. Растворителем сами колодки, немножко, если мало ли вдруг попало, а то, блин, как-то не хочется. Растворитель, вон. Да, ехать дальше не хочешь. Тогда ты впереди едь обязательно. Эдгар, показывай дорогу. Тяжелый, да. Есть такое дело. Я когда, помню, вез их с магазина, мне такое ощущение, что у меня жопа просела аж на машине. Не у самого? А на машине. Спасибо за уточнение. Попал? Нет? Попал? Попал? Нет. Нет. Попал? Попал? Нет. Блин. О, попал. Ура. Ну, теперь слышно. Ну да. Я надеюсь. Yes. Фредди Крюгер. Ну все. Кошмар на улице Вязов. Да. Кошмар, блядь, пидорасы какие-то шурупы раскидывают. Поехали. Хочешь снять, здесь будет много евро. Секс. Как там было мальчишника песня? Как это мило. Да. Нихуя. Без В этом перерыва. случае это мило. Знаешь, поскольку на автомате не часто пользуешься ручником, Это да.
Есть такая тема. Здорово. Леха приехал. Салам алейкум, брателло. А? Нифига ты подрубил. Да. Здорово, Славян. Мы нашли там какие-то лишние детали. Все Пытаемся печально? снять. Не все печально, просто я тут как-то раз попробовал на заднем. Ну, Хватит мало ковырять, того, попей что- кофе, пока не остыл. Более вообще. Да, если можно, кофе американо. А мне можно вискарику 150? Ну, да, наверное, можно. Ой, мне тогда. Да нахрен кофе тогда и мне. Принести сразу бутылку? Да. Ты обратил внимание, как семеро висит? Да. Немножко, да. Интересно. Что с подъемником? Нет, подъемником все хорошо, надо натянуть ремень на втором. Я на одном натянул, а на втором что-то как-то... А это ей не вредит? А? Ей это не вредит? Да. А это что? Ну, весь вес на пороге на одну сторону. То, что там погнулось, это ничего, да? В салоне там торчит уже, знаешь. Это BMW, там, блядь, швеллера варены. А еще одну BMW можно положить, нихуя не прогнет. Берем белую? Давай, да. I watch the world outside while you're buried alive. Все колодки левые. Все одинаковые? Почему левые? Ну, видишь, у них надпись-то с этой стороны. Ладно. Давай Вот так. напишем с другой стороны. Ничего не дают. Почему? Едем такие по Юрмальской, едет Е36, купеха. Е36 сзади, да? Или Е38? Нет, 36. 38 это семерка идет. А, ну вот. 36-я это какой Эдгар? Да, Только купе. купе. ехала. Ну, видно, тоже сделано, там, ну, да, диски там зимние. Подъезжаем, она аккуратно едет, предельно. По правилам мы проехали этот Юрмальскую, там кого-то уже мусора имели. Спускаемся к светофору, где Лио аквапарк. Он остановился, я чуть такой подъезжаю колесо к колесу, смотрю на него, вижу, у него спортивный руль, нормально все. Ну, правда, с девчонкой ехал. На меня такой смотрит, улыбать. Я ему такой, Блять. Сука, новые пружинки. Ну. ну что-то не того, Но он да? снимался, у тебя тоже очень тяжело, на самом деле. Ты же его дергался. А у тебя она не на ручнике сейчас стоит? Я не настолько дурной. Пустите меня на танцпол. Ну давай, расскажи, что ты сделал. Бля, ты по дыркам не попал. Да иди ты в жопу! И как теперь, бля, по дыркам попасть? Крути нахуй. Ну вот все, пиздец, он опять снялся. Надевай. Леха, нужны твои перчатки. Все, он сделал. Ладно, давай. Теперь отвернись, я все обратно сделаю. Чтобы Слава сам, типа, да? Proud to present. Да ладно, мне как бы пофиг. Просто мы не будем это вставлять, все. Слава идется, хоп, следующий кадр, уже все окей. И только Леха не мешает, да? Да. На задник должна быть больше, да? На задник больше обычно полка. Да. Ну тут чуть-чуть хлам у тебя, так-то не страшно. Да, просто пропылесосить и все. Да. А у него еще глушитель, наверное, какой-нибудь этот, да, или нет, или обычный? И громкий глушитель какой-нибудь у него? Да, громкий глушитель, ну, он мега громкий, но просто потому что в салоне лежит. А, все, понял. Это что у тебя? Я думал, это лежит. Побывали? Да. Сначала подумал, фонарь похож на... Здрасте. Потом подумал, что не ребенок. Слава, а зачем тут тазик в этом, в ублюдке? Да плевать, если вдруг плохо. А, это как в такси было, я как раз... Там тазик, да, лежит.
По-моему, у меня тоже Алтенза была, мы с тобой разговаривали. И знаешь, в чем проблема? Мне сказали, что она бьет после 100. Вот что-то типа того, но только не так было страшно. У меня, кстати, есть. У меня вот так. 20-й есть, могу отдать. Ну, это у меня вот так. А ты так ездил? Ну, я как бы когда увидел, ну, я увидел это, когда я ее, ну, менял. И ни по рулю не била, ничего? Или Ну, ты это постоянно сзади. ездишь? Какая разница? Она же, блядь, разъебывает все нахуй. Поэтому я Алтенза в этом году не хочу. Я тоже не Я буду дал нам брать. Ладно, расскажи уж честно, Алтенза просто нам не заплатила за рекламу. Поэтому мы их... Пацаны, смотрите, мы маркером написали Алтенза. На самом деле это Пирелли, блядь. Покажи ботинок. Зато скрипеть не будет, слышь? Подожди, это Серегин эти карады ставили? Серега с ними будет что-то делать? Вот ему надо сделать караду себе ездить на ней. Там с карадами еще работы больше, чем мне с тройкой. Да? Потому что там надо из 3 одну собрать. Мне из 2 одну надо было собрать, а там из 3 одну. А какая из них, ну, на какую, типа... Черная. Ага. Sing the song for a broken hearted. No silent prayer for the faith departed. I'm gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice. I shout it out loud. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. As Frankie said, I did it my way. I just want to live while I'm alive. It's my life. Она на своих 4. Все, будем завершать. Я теперь грязнули. Нет, у тебя сторона чистая. Тут другой. Я встану на работе. Не поворачивайся, другой. Ну все, теперь у тебя все работает, будет тишина. Будет четенько. Ну не факт. Ну не факт, да. Еще надо проверить. А мне печку проверить. Я сейчас поеду, буду я мерзнуть или буду все-таки греться. Я точно знаю, что я буду греться. Может быть, буду скрипеть, но греться точно. А я скрипеть не буду, но могу мерзнуть. When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds. They are free to roam above the sea, and this story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in a darker day? What do spirits say?